Моя укладка занимает всего 15 минут и держится весь день. Сохраняю туториал, чтобы не потерять. Сначала я наношу на волосы термозащиту и подсушиваю их на 80%. Затем разделяю волосы на несколько секций, и тут начинается настоящая магия. Меняю насадку с феном на насадку 40 мм и приступаю к накрутке. Не берите слишком большие пряди, тогда прогрев будет распределяться равномерно и локон не распадется. Для большего объема я кручу волосы вот таким способом и обязательно закрепляю их в конце холодным режимом. Потом даю локонам остыть и наношу немного лака. Вот такой шикарный результат у меня получился. Скриньте артикул стайлера, чтобы не потерять.